Минута молчания. Кто может умереть, умрет. Кто выживет, бессмертен будет. Пойдет греметь из рода в род, его и правнук не осудит. На предпоследнюю войну, бок о бок с новыми друзьями, пойдем в чужую сторону, да будет память близких с нами. Счастливец, кто переживет друзей и подвиг свой военный, залечит раны и пойдет в последний бой со всей вселенной. И слава будет не слова, а свет для всех, но только проще. А эта жизнь — лакун трава пред той широкошумной рощей.